السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि याद रखो कि इंसान को चाहिए कि हर वक्त Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: человеку надо всегда и в любом состоянии возносить мольбы. И он должен поступать согласно аяту. А что касается милости владыки твоего, то рассказывай о ней. Хазур поясняет, если человек рассказывает о милостях Аллаха, то в нем возникает любовь, повиновение и преданность Всевышнему Аллаху. Мы ежедневно наблюдаем милости Всевышнего Аллаха, который увеличивает нашу любовь к Аллаху. Но когда я совершаю визиты, мы видим, что эта милость Аллаха многократно увеличивается по сравнению с обычными днями. Всевышний Аллах благословляет наши планы, и благая весть истинного ислама доходит до большого количества людей. И это производит хорошее впечатление на людей. Недавно я совершил визит в Германию, главной целью которого было участие в Джалсе Салана, ежегодном собрании Ахмадийской мусульманской общины Германии. Но вместе с этим Всевышний Аллах даровал также возможность провести такие мероприятия, которые стали причиной донесения послания истинного ислама до людей. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что человеку в любом состоянии надо возносить мольбы, потому что без этого мы не можем сделать ни одного шага. Надо возносить мольбы искренно. Пусть Всевышний Аллах даст возможность сделать это. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: если мольба сопровождается милостью Всевышнего Аллаха, то Аллах являет величие своих качеств, и Он одаривает многократно больше того, ради чего мы прикладываем усилия и возносим мольбы. И после этого необходимо рассказывать
о милостях Всевышнего Аллаха больше, чем раньше. Из-за этого качества в сердцах верующих возникает любовь ко Всевышнему Аллаху, возникает повиновение и преданность Ему. И также увеличиваются милости и благо Всевышнего Аллаха. Одним словом, на Джалсе Салана в Германии Всевышний Аллах явил свою очень большую милость, и благая весть ислама была донесена до очень большого количества людей. Поэтому нам надо рассказывать о милости Всевышнего Аллаха, и особенно община Германии должна благодарить Всевышнего Аллаха, и она должна еще больше склониться перед Ним, чтобы милости Всевышнего Аллаха увеличились еще больше. Дойти до сердца человека невозможно без милости Всевышнего Аллаха. Ни один человек не может дойти до сердца другого человека без дозволения Всевышнего Аллаха. Иногда слова очень хорошего оратора не могут оказать влияние на сердце людей, но речь простого человека оказывает на них влияние. Мы видим это на ежегодных съездах общины. И об этом можно узнать из тех рассказов гостей Джалсе Салана, в которых они делятся своими впечатлениями. Сейчас я вкратце расскажу о некоторых впечатлениях этих гостей. В Джалсе Салана в Германии приняли участие люди из соседних стран и из Восточной Европы. Среди них было много мусульман не Ахмади, потому что у них хорошие отношения с мусульманами Ахмади. И слуги имама времени оказывают на них такое сильное влияние, что они приносят обет верности. В этом году на Джалсу Салана в Германии приехали гости из Македонии, Боснии, Косово, Черногории, Болгарии, Албании, Латвии, России, Венгрии, Литвы, Хорватии, Словении, а также их соседних стран Бельгии, Голландии, Франции, Швейцарии, Испании и Италии. Среди них были новообращенные мусульмане Ахмади и мусульмане не Ахмади. Также в этом году в Джалсе Салана приняло большое количество русскоязычных людей, живущих в Германии. Много гостей приехало из Турции, среди которых были и мусульмане Ахмади, и не Ахмади. Я с ними встретился и ответил на их вопросы. Сейчас я расскажу вам о тех впечатлениях, которые произвела Джалса Салана на некоторых из этих людей. Из Албании приехало 16 человек. Двое из них, из-за того впечатления, которое произвела на них Джалса Салана, принесли обет верности. Один человек по имени Ирвин Хипа принял участие в Джалсе Салана вместе со своей женой. Их деятельность связана с законодательством. Он мусульманин Ахмади, а его жена не была мусульманкой Ахмади, но по милости Всевышнего Аллаха, после их встречи со мной, она принесла обет верности и сказала: «Опыт участия в Джалсе Салана произвел на меня необыкновенное впечатление. Любовь, искренность и бескорыстное служение оказали необыкновенное влияние на мое сердце. Мой муж адвокат, и он много мне проповедовал, поэтому я уже давно знала о красоте Ахмадията. И сегодня я принимаю Ахмадият с совершенной убежденностью. Во время встречи со мной она постоянно плакала. Она молодая женщина, и наша молодежь уделяет внимание тому, чтобы донести благую весть ислама до людей.
Еще один человек по имени Ибрагим Туршила во время встречи со мной сказал: «С сегодняшнего дня я мусульманин Ахмади, и я даю обет верности. Я очень поздно принял это решение, но я убежден, что мое решение правильное». Еще один человек по имени Агран из Косово сказал: «В прошлом году я тоже был на Джалсе Салана, но я вижу, что в этом году организация Джалсе Саланы улучшилась. Это расширение и улучшение произошло по милости Всевышнего Аллаха. И видя это, организаторы Джалсы должны благодарить Всевышнего Аллаха больше, чем прежде». Из Македонии прибыла делегация, в составе которой было 62 человека, среди них 14 христиан и 27 мусульман не Ахмади. Они приехали, преодолев расстояние около 2000 километров. И эта поездка заняла 36 часов. Среди них были тележурналисты. Они снимали некоторые мероприятия Джалсы, взяли интервью у некоторых людей и сказали, что хотят сделать документальный фильм о Джалсе Салана и показывать его на своем телевидении. Один из них сказал: «Я возвращаюсь домой с хорошими воспоминаниями о Джалсе Салана». Провести такое масштабное мероприятие очень трудно даже для очень больших организаций. Можно сказать, что провести мероприятие на таком высоком уровне невозможно даже для большой страны. Один гость из Македонии сказал: «Я впервые в жизни встретился с такими хорошими людьми. Самое большое впечатление на меня произвели послания ислама, которые вы повесили на стенах. Это не просто слова, вы действительно поступаете так на практике, и это оставило глубокий след в моем сердце». Еще один гость из Македонии по имени Тони сказал: «Я журналист и участвовал в различных мероприятиях по всему миру. Самое большое впечатление на меня произвела ваша хорошая организация и ваша хорошая дисциплина. Это было самое лучшее мероприятие из тех, на которых я присутствовал. На меня также очень большое впечатление произвело то, что в глазах Аллаха все люди одинаковы. Все вы обладаете терпением, и у вас нет никаких разногласий из-за разницы в языках, из-за религии, из-за принадлежности к разным народам. И для меня это является очень важным фактом». Еще один гость из Македонии сказал: «Я впервые в жизни участвовал в Джалсе Салана. Для меня все здесь было новым. До этого я не знал, что в исламе существует такая община. И после участия в Джалсе Салана я ощущаю себя более знающим. Сейчас у меня больше знаний об Ахмадияте, и я обогатился новым опытом. Очень большим делом для меня является удовлетворение потребностей такого большого количества людей, которые собрались на Джалсе. Затем он сказал мне: «Я буду размышлять о том, что я услышал от вас». Он задал мне вопрос: «Какая разница между мусульманами Ахмади и мусульманами не Ахмади?» И после моего ответа он сказал: «Мне очень понравился ваш ответ, и я буду размышлять над ним». Он также сказал: «Я советую общине отправить миссионеров в те страны, где еще нет Ахмадията. И они должны рассказать людям об Ахмадияте и таких требований, что нужно больше миссионеров, не одно и не два». Еще один гость из Македонии по имени Драган сказал:
Я впервые так близко встретился с мусульманами, я впервые услышал такие выступления об учении ислама. Мусульмане встретили нас так, словно мы уже давно знакомы. Один гость, приехавший из Боснии, сказал: «До встречи с Хазуром у меня не было прочной связи с Ахмадиятом. После встречи с Хазуром я ощутил в себе преобразование и большое уважение к халифу и общине. Из Швейцарии приехала одна русскоязычная семья. Вместе с ними приехал господин Айтори, он принял Ахмадият в 2013 году, но у него не было возможности встретиться со мной. И во время встречи со мной его переполняли сильные эмоции, и он сказал: у меня часто возникали мысли, что я не смогу встретиться с Хазуром из-за его занятости, но сейчас у меня, наконец, появилась эта возможность. Поэтому во время встречи он излучал радость. Миссионер написал мне, что когда он вез его на джалсу, он каждые 2 часа просил его остановить машину, чтобы размять ноги. Но на обратном пути в течение 17 часов он ни разу не попросил остановить машину. И когда мы приехали, я спросил его: почему вы ни разу не попросили остановить машину на обратном пути? Он ответил: это является благословением джалсы, что я ни разу не ощутил боль в своих ногах. Из Хорватии приехала одна гостья по имени Джосипа. До участия в джалсе Салана она прочитала мою книгу «Мировой кризис и путь к миру», и также она прочитала 2 моих речи, которые я произнес на симпозиях мира 2014 и 2015 года. Она сказала: у меня сложилось такое впечатление, что халиф общины строг в некоторых аспектах, но после встречи с ним это мое впечатление исчезло, и теперь она стала более глубоко изучать общину. В джалсе также принял участие гость по имени Мезеи из Венгрии. Раньше он работал в полиции, занимая разные должности. А сейчас он создал фонд, посредством которого он служит людям. По вероисповеданию он христианин. Он поделился своим впечатлением от джалсы. Здесь каждый приветствует друг друга и встречает друг друга с любовью. Я не понимал их языка, но по их лицам я ощущал, что они делятся друг с другом любовью. Такой картины я не видел ни на Востоке, ни на Западе. Эта джалса произвела на меня удивительное впечатление. Я расскажу о ежегодном собрании Ахмадийской мусульманской общины своим друзьям и знакомым. В джалсе принял участие еще один гость из Венгрии по имени Габор Питер. По вероисповеданию он иудей. Миссионер сообщил мне, что они часто разговаривали с ним об исламе и иудаизме, и он часто спорил с ним. Во время встречи со мной, говорит Хазур, он сказал: ваш лозунг «любовь ко всем, ненависть никому», я увидел, что вы не просто говорите эти слова, а следуете им на практике. И он сказал: если община нуждается в какой-то помощи в Венгрии, то я готов ей помогать. Такие изменения в людях производит Всевышний Аллах. जब इनसे इस्लाम और यहूदियत के हवाले से बात होती थी तो बसा औकात कजबसी भी करते, लेकिन जब इनकी मुलाकात हुई है मुझसे, कहने लगे कि लोग लव फॉर ऑल, कि आप लोग लव फॉर ऑल हेटेड फॉर नॉन पर सिर्फ ईमान नहीं लाते, बल्कि मैंने खुद देख लिया है कि आप लोग इस मोटो पर अमल करते हैं। और अब उन्होंने कहा है कि कोई भी ज़रूरत हो जमात को हंगरी में किसी भी किस्म के मामले में तो ताउन करेंगे। बस ये तब्दीलियां हैं। В джалсе участвовал еще один гость из Венгрии по имени Исмаил. Он из Буркина-Фасо, но сейчас живет в Венгрии. Он принес там обет верности и стал членом Ахмадийской мусульманской общины.
Он хотел принять участие в Джалсе Салана вместе с двумя своими дочерьми, но его жена, которая является венгеркой, боялась отпускать детей, потому что не знала, какие там будут мусульмане. Но в конце концов она разрешила им поехать при условии, что с ними поедет бабушка. Бабушка приехала на Джалсу и увидела все мероприятия Джалсы, увидела ролик «Одна община, одна лидер», и они произвели на нее очень хорошее впечатление. Когда она пришла в то место, где проходила Джалса, она сказала: «Я не принесла платок, чтобы покрыть свою голову, поэтому если у кого-то есть платок, дайте мне, пожалуйста, чтобы я покрыла свою голову». При встрече со мной, говорит Хазур, ее переполняли эмоции, и она сказала: «То, что я видела здесь, это совсем другой мир, и все те сомнения, которые у нас были, удалены». के दौरान भी बड़ी जज्बाती थी कि बिल्कुल और दुनिया है जो मैं देख रही हूँ, जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे बिल्कुल दूर हो गए हैं। फिर जर्मनी में एक दोस्त हैं सुलेमान साहब, सेंट्रल रिपब्लिक अफ्रीका से। В Джалсе также принял участие гость из Германии по имени Сулейман. Он приехал в Германию из Центральноафриканской республики. Он сказал: когда я получил приглашение принять участие в Джалсе Салана Германии, я думал, что там будет от 50 до 100 человек, и там будут говорить о религии, предоставить пищу и все. Но то, что я увидел здесь, это совсем другой мир. Здесь собрались тысячи людей, и меня не покидает очарование Джалсы. Каждая вещь на Джалсе оставляет прекрасное впечатление. Метод вашего проповедования уникален. Только несчастный человек может отрицать ваш призыв. В Джалсе принял также участие человек по имени Рагиб Шаптафи из Черногории. Он сказал: «Я видел всю организацию Джалсы и слышал все выступления. Все было уникальным». Он также сообщил о том, что в его стране, Черногории, мусульмане думают, что мусульмане Ахмади не признают святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но для каждого человека, который близко увидит общину, сразу становится ясно, что это ложь, которую распространили богословы. Еще один гость Джалсы из Бельгии, приехавший туда из Марокко, сказал: «Я не могу выразить словами свои эмоции. Это было высокодуховное зрелище, проникшее в мою душу. Я видел здесь истинную картину ислама. Мое мнение об Ахмадияте изменилось после того, как я увидел халифа общины и услышал его выступление. Пусть Всевышний Аллах дарует мне возможность принести такой обет верности, благодаря которому я стану служителем обетованного Мессии мир ему и донесу послание обетованного Мессии мир ему до уголков мира». Еще один гость из Германии по имени Хеко Фаркхинкаль сказал: «Здесь я впервые познакомился с Ахмадиятом, и все, что вы сказали, является правдой. Если все люди будут поступать так, как вы говорите, то в мире воцарится мир. То, что я узнал здесь об исламе, превзошло мои ожидания. Я получил большое наслаждение от участия в Джалсе. Один из новообращенных по имени Хан Ли Инфан из Франции, живущий на острове, давший обет верности 3 недели назад, сказал: «Я был мусульманином, но у меня не было стойкости.
А вчера, когда я совершал пятничную молитву за халифом, я получил наслаждение, я впервые плакал в намазе. До принесения обета верности во всех моих делах были проблемы. Но после того, как я принял Ахмадият, все мои проблемы исчезли, и я каждый день вижу знамения Всевышнего Аллаха. В джалсе также участвовал человек по имени Эд Гросс. Он сказал: «У меня были очень плохие представления об исламе из-за средств массовой информации, но благодаря участию в джалсе и вашим выступлениям мое мнение изменилось. Поведение людей здесь очень хорошее. Сегодня я вижу истинный ислам в лице Ахмадията». लोगों का रवैया बहुत मुस्बत था और आज हकीकी इस्लाम को आप लोगों की सूरत में देख रहा हूँ। इस तरह बहुत सारे लोगों के तसरात हैं। लिथुआनिया से आने वाले एक वकील ने कहा कि मैं जलसे में शामिल होकर बहुत मुतासर हुआ हूँ। मैंने आपके खलीफा खुदाबाद में इस्लाम के बारे में В джалсе принял участие один адвокат из Литвы. Он сказал: «На меня произвели очень хорошее впечатление ваши выступления. Я увидел здесь новый для себя ислам. Я приобрел здесь истинные знания об исламе, и я благодарю вас за это. Я адвокат, и если общине нужна какая-то помощь, то я обязательно помогу ей». Еще один гость из Боснии сказал: «Халиф обетованного Мессии представил живого Бога ислама. Только ахмадийская община говорит о живом Боге и доказывает, что сегодня он также живой». Он прекрасно объяснил это простыми словами. Еще один гость, живущий на границе Германии и Бельгии, сказал: «До своего участия в джалсе я несерьезно относился к религии и к общине, но после участия в джалсе Салана мое мнение изменилось. И та община, к которой я не относился серьезно, подарила мне прекрасные дни моей жизни в виде джалсы Салана». Затем он рассказал о своем большом видении. Еще один человек из Германии по имени Петрак сказал: «Сегодня я принес обет верности, и причиной этого стала речь халифа обетованного Мессии, которую он произнес перед немецкими гостями на английском языке. Я вижу истинную любовь у членов общины благодаря халифату. Мое сердце наполнено любовью и светом». В джалсе Салана принял участие гость по имени Абдулла из Сирии. Он живет с отцом в России. Его отец – мусульманин Ахмади из России, давший обет верности несколько лет назад. Сейчас он учится в Голландии. Его отец постоянно проповедовал ему, но он не давал обета верности. Он часто задавал вопросы об Ахмадияте миссионерам. Он получал ответы на свои вопросы, но не принимал Ахмадият. Миссионер сказал ему: «Обратитесь к Аллаху с мольбами, и не просто с мольбами, а с мольбами, наполненными рыданиями, и попросите у него наставления». Его встреча со мной прошла во второй день джалсы, после того, как я произнес речь для гостей на английском языке. Он сказал нашему миссионеру: «Дайте мне один довод об истинности обетованного Мессии мир ему из священного Корана». Наш миссионер привел ему доводы, и он рассказал ему также и о других предсказаниях о развитии Ахмадията. И после этого он сообщил нашему миссионеру, что ночью Всевышний Аллах явил ему знамение, и он хочет принести обет верности. Он сказал: «Ночью я возносил мольбы с рыданиями, и во сне я увидел, что на стене
крупными буквами было написано «Аль-Ахмадия», и от букв исходил свет. Он также рассказал: когда Хазур произносил речь перед немецкими гостями, я попросил у Аллаха знамения, и у меня возникло желание встать рядом с Хазуром. После этого я задремал, и мне было видение, что я стою рядом с Хазуром. И после этого видения для меня раскрылась истина, а довод из священного Корана я попросил лишь для успокоения сердца. На самом деле, после мольбы с рыданиями и того видения, которое я видел, я получил успокоение. После этого он принес обет верности. Еще один гость, живущий на одном из островов, сказал: «Каждый раз, когда я участвую в Джалсе Салана, моя вера увеличивается, и каждый раз я вижу проявление помощи Всевышнего Аллаха. Я вижу здесь представителей многих народов, но все они приветствуют друг друга словами «Ассаламу алейкум», «Мир вам». Это слова обитателей рая, о которых Священный Коран говорит, и приветствие их там – мир. В Джалсе принял участие еще один гость из Италии. Он христианин по вероисповеданию. Он главный секретарь организации «Религия для мира» и имеет вес в Ватикане. Он написал несколько книг по католичеству. У него тоже сложилось очень хорошее впечатление от Джалсе Салана. Когда он вернулся в Италию, он написал в своей газете подробную статью о Джалсе Салана. В работе Джалсе принял также участие один врач из Сирии. Он сказал: «Я в своей жизни не видел такую организованную общину. Мы не можем организовать даже 6 человек. А здесь собралось 40 тысяч человек, и никто из них не толкает друг друга. Я всем сердцем уважаю Мирзу Сахиба, то есть обетованного Мессии мир ему, и его халифа. Я полностью прочитал книгу Барахини Ахмадия. Клянусь Аллахом, в 19 веке такой книги в защиту ислама не было написано ни арабами, ни кем-либо другим. Да раскроет Всевышний Аллах его сердце и дарует ему возможность принять Ахмадият». Многие другие гости поделились своими впечатлениями, но даже о тех впечатлениях, о которых я рассказал кратко. Джалса Салана имеет необыкновенные благословения. Обычно, если гости видят какие-то недостатки, то они не рассказывают о них. Но на этой джалсе были 2 женщины, которые обратили наше внимание на недостатки. Одна женщина из Албании сказала, что на столах оставалось много хлеба и подливы. Женская организация нужно воспитать женщин, чтобы они брали столько пищи, сколько они могут съесть. А одна женщина из Македонии пожаловалась, что ей предоставили место для проживания далеко от места проведения джалсы, и ей приходилось долго собираться, поэтому она ощущала усталость. Организаторам джалсы в Германии надо предоставлять место для проживания гостей недалеко от места проведения джалсы. Главный организатор джалсы тоже заметил некоторые недостатки. Если человек сам замечает свои недостатки, то это приводит к улучшению. Он заметил, что люди везде бросают мусор, и надо бросать мусор в специально отведенные для этого места. В будущем люди должны обращать на это внимание и соблюдать чистоту. Если кто-то видит, что человек не соблюдает чистоту, он должен напомнить ему об этом.
तो इस कमज़ोरी को, जहाँ बहुत सारी खूबियाँ हैं, इस कमज़ोरी को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। तो जर्मनी की इंतज़ामिया जो है, ख़ास तौर पर लजना, उनको चाहिए कि तवज्जो दिलाते रहें खाने वालियों को कि ज़ाया न किया करें खाना और रोटी। इसी तरह मैसेडोनिया से आने वाली एक खातून ने रिहाइश के बारे में कहा कि रिहाइश बहुत दूर थी और हमें बड़ा सफ़र करके आना पड़ता था, जिसकी वजह से थकावट हो जाती थी। तो ऐसे लोगों के लिए जर्मनी की इंतज़ामिया को करीब इंतज़ाम भी करना चाहिए। इसी तरह अफसर जसलाना ने भी बाज़ बातें नोट की हैं और अपनी बातें खुद नोट करना ही असल में बेहतरी की तरफ ले जाता है। इसको भी आइंदा तवज्जो देनी चाहिए। एक तो है लोगों का गंद फेंकना, सफाई का ख्याल न रखना, इस तरफ आइंदा लोगों को ख्याल रखना चाहिए और सफाई का तो तवज्जो दिलाते रहना चाहिए हर एक को, एक दूसरे को। फिर खाने के बारे में बाज़ों ने कहा, लंगर खाने में तो खाना जो पकता है वो एक तरह भी पक सकता है। कि बाज़ों को इतराज़ करता है। Еще некоторые люди попросили приготовить макароны. Но им следует помнить, что здесь готовится одинаковая пища для всех. Самой важной пищей здесь является духовная пища. Но если у кого-то существует реальная потребность, то организаторы должны удовлетворить его потребность. Организаторы должны поступать с людьми мягко и не проявлять строгости. Мусульмане Ахмади должны помнить, что здесь готовится одинаковая пища для всех. И они должны есть ту пищу, которая им предоставляется. Так же будет и в будущем. В целом, организация этой джалсы была очень хорошей. Команда руководителя джалсы работала очень хорошо, лучше, чем в предыдущие годы. Да, были некоторые маленькие недостатки. Учтите и исправьте эти недостатки на будущих мероприятиях джалсы, которые будут еще лучше. Да вознаградит Всевышний Аллах всех работников, работавших на джалсе. В этом году гостей было больше, чем ожидалось. Первый день было трудно обеспечить всех постельным бельем, но организаторы справились с этим. Проблемы со звуком, которая была в прошлом году, по милости Всевышнего Аллаха, в этом году не было. Одним словом, я благодарю всех, кто работал на этой джалсе. Кроме джалсы Салана прошли также мероприятия по случаю открытия нескольких мечетей. Я вкратце расскажу об этом. Первое мероприятие, посвященное открытию мечети, состоялось в городе Ахен. И в этом мероприятии приняли участие один житель Ахена, который слышал мое выступление в Европейском парламенте. Он сказал: «Я хотел сравнить, будете ли вы говорить простым людям те же самые вещи, которые вы говорили членам Европарламента, и хотел узнать, есть ли у вас двуличие или нет». И сегодня я услышал в вашем выступлении то же самое учение, которое вы представили членам Европарламента. Вы наставляли всех о любви, о сочувствии и совершении благих деяний. Ваше наставление произвело на меня очень большое впечатление. Мэр города Ахен тоже участвовал в этом мероприятии открытия мечети. И он тоже поделился своими впечатлениями. सबको एक दूसरे के साथ मोहब्बत करने, रवादारी इख्तियार करने, सब्र का बर्ताव करने और हौसला दिखाने और आपस में नेकी से पेश आने की तलकीन की है। इन सब बातों ने मुझे बहुत मुतासिर किया है। इसी तरह शहर के मेयर साहब हैं, दूसरे लोग थे, सब ने इजहार किया। Второе мероприятие по случаю открытия мечети состоялось в городе Ханау, земля Гессен. В этом мероприятии принял участие комиссар округа, который является также членом парламента. Он сказал: «Выступление халифа времени произвело на меня хорошее впечатление». Халиф времени в своем выступлении обратился к немусульманам и сказал: «У нас всех один Бог, поэтому каждый должен уважать другого человека.
и надо разрешать свои проблемы посредством мира. Он сказал, это выступление должно быть доступно в интернете. Принимавшая участие в этом мероприятии женщина, которая является членом парламента Германии, сказала, «До этого я участвовала в открытии Ахмадийской мечети в городе Флоресхайм. Сейчас люди очень боятся исламское учение, и нужно донести до всех людей послание мира. Строительство этой мечети доказывает, что мы все должны жить в любви, мире и братстве. И строительство этой мечети также доказывает, что родиной этих мусульман Ахмади, которые построили эту мечеть, является Германия». Еще один гость сказал, «Мне было очень трудно создать в себе хорошее мнение об исламе. Но из того представления об исламе, о котором рассказал сегодня халиф обетованного Мессии мир ему, видно, что ислам является религией мира и милосердия. И это учение ислама соответствует учению священного Корана». Инженер, который строил эту мечеть, сказал, «Я согласен со всем, о чем вы сказали. Я думаю, что церемония открытия мечети будет похожа на церемонию открытия церкви, в которой бывает много показного, но это мероприятие мечети было простым и полезным. Обо всех мероприятиях открытия мечети было рассказано в средствах массовой информации. Было 88 публикаций об этом в различных газетах, и об этом рассказали также 8 радиостанций и 4 телевизионных канала. И посредством этих газет, радио и телеканалов информация об этом дошла до 106 миллионов человек. Было 36 публикаций о Джалсе Салана в различных газетах, общее количество читателей которых составляет 32 миллиона человек. О Джалсе Салана рассказали также 3 радиостанции, это очень известные радиостанции, и также 4 телевизионных канала. Одна женщина-журналист, представляющая самую крупную в Германии онлайн-газету, в последний день Джалси взяла у меня интервью и хочет создать документальный фильм в 2 частях. Новость об этом дойдет до 34 миллионов читателей. Новости об открытии мечети были опубликованы более чем в 50 газетах. Общее количество читателей этих газет составляет около 62 миллионов человек. Об открытии мечети Байтуль-Вахид было рассказано 2 радиостанциями. Во время мероприятия по случаю открытия мечети у меня взял также интервью известный телеканал RTL. И в тот же день в своем вечернем выпуске новостей он рассказал о нас в своем репортаже, который продолжался 2 минуты и 23 секунды. Новость об открытии мечети в городе Ахен была опубликована в 3 газетах. Общее количество читателей этих газет составляет 116 тысяч человек. Я также положил первый камень в основании еще одной мечети. Новость об этом также опубликовали несколько газет, общее количество читателей которых составляет почти 6 миллионов человек. Состоялось также открытие мечети в городе Феста. Новость об этом была опубликована в 4 газетах. Общее количество читателей этих газет составляет около 2,5 миллионов человек. Еще одно мое интервью было опубликовано в очень известной газете Die Zeit,
Число читателей этой газеты составляет более 2,5 миллионов человек. Она выходит с 1946 года каждый четверг и продается тиражом около 500 тысяч экземпляров. Она также публикуется и в интернете. Общее количество читателей ее составляет 5 миллионов человек. Журналист, который взял у меня интервью для этой газеты, мусульманин Ахмади, он работает в этой газете. По милости Всевышнего Аллаха, сейчас наша молодежь работает в различных средствах массовой информации, и посредством них истинное послание ислама распространяется в мире. Пусть Всевышний Аллах увеличивает их знания и разум и благословит их. Одним словом, Джалса Салана становится причиной духовного воспитания членов Ахмадийской мусульманской общины и также становится способом представления образа истинного ислама. Многие люди давно знакомы с Ахмадиятом, но они не давали обета верности. Но после встречи со мной, во время которой они задают некоторые вопросы, получив на них ответы, они приносят обет верности. Одним словом, Всевышний Аллах оказал нам так много милостей, что невозможно отблагодарить Его за каждую из этих милостей. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность воспитать этих новообращенных мусульман Ахмади. Мы должны воспитать их наилучшим образом, чтобы они стали частью нашей общины. Да увеличит Всевышний Аллах благословение Джалсы. Пусть Аллах дарует возможность получать постоянные благословения тем людям, которые принимали участие в Джалсе. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность истинным образом благодарить Его. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназагай по уважаемой Рашиде Бегам Сахибе, жене уважаемого Мухаммада Дин Бадра, дервиша Кадияна. Она скончалась 1 июня 2015 года в возрасте 77 лет. Инна лилихи ва инна илайхи роджиун. Она была родом из Дедар Карнатика, вышла замуж за Мухаммада Дин Бадра, одного из 313 дервишей Кадияна. Она всегда наставляла своих детей прожить свою жизнь богобоязненно и с любовью к Ахмадийскому халифату. У нее было много детей, и семья испытывала нехватку средств, но она прожила свою жизнь с терпением и уповая на Всевышнего Аллаха. Она оставила 4 сыновей и 4 дочерей. 2 ее сыновей работают в общине. Уважаемый Мубашир Ахмад Сахиб – миссионер и заместитель главы общины Кадияна по общим делам. А уважаемый Тахир Ахмад Сахиб – заместитель руководителя финансового отдела. Один ее зять по имени Мунир Ахмад из Хафизабада – глава фонда Тахрик Джадид. Второй зять по имени Шамсуддин работает в качестве местного миссионера. Она была мусия и похоронена на кладбище Бахишти Макбара в Кадияне. Да простит Аллах ей грехи, возвысит ее степенями и дарует ей высокое место в раю. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение членам ее семьи и дарует им возможность продолжать ее хорошие дела. Аминь. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر